Этот избалованный домашний кот никогда не сталкивался с внешним миром. Он был доволен тем, что проводил свои дни, нежась в лучах солнца и прижимаясь к своим людям. Но судьба приготовила для него кое-что еще. Однажды днем, пока его люди ходили по делам, кот грелся на солнышке на балконе. Когда он уже задремал, внезапный шум напугал его, заставив подпрыгнуть. Не успел он опомниться, как перепрыгнул через балкон и приземлился на землю. Потрясенный и напуганный кот пытался найти дорогу домой. Но мир снаружи был огромен и незнаком, и вскоре он почувствовал себя потерянным и одиноким. Он мяукал, зовя на помощь, но никто не пришел. Дни превратились в недели, и кот был доведен до жалкого состояния. Его гладкая шерсть теперь была спутанной и грязной, лапы болели от большого количества ходьбы. В животе у него урчало от голода, а в горле пересохло от недостатка воды. Все, что он мог сделать, это лечь, уткнувшись носом в лапы, и плакать без остановки. Как раз в тот момент, когда казалось, что вся надежда потеряна, добросердечная женщина заметила кошку, бродившую по ее заднему двору. Она жалилась над беднягой и привела его в свой дом. Она накормила его, напоила и даже отвела к ветеринару, чтобы тот осмотрел его. Время шло, и кот потихоньку начал восстанавливать свои силы. Но, несмотря на доброту женщины, он оставался подавленным, каждую ночь оплакивая свою прежнюю жизнь. Женщина перепробовала все, чтобы подбодрить его, но, казалось, ничего не получалось. И вот однажды, просматривая социальные сети, женщина наткнулась на сообщение о потерянной кошке. На фотографии она выглядела точь-в-точь как кошка, о которой она заботилась. Ее сердце подпрыгнуло от радости, и она быстро связалась с владельцем. Через несколько часов владелец прибыл в дом женщины. Как только кот услышал голос хозяина, он оживился. Его глаза расширились от узнавания, и он громко мяукнул от радости. Человек подхватил его на руки, крепко прижимая к себе. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.